Что я не бизнесмен, а люди бизнеса, но они обеспечают наше богатство. Я очень серьезно и с уважением к ним отношусь. Я бы хотел, чтобы у нас был образованный культурный бизнес. Это очень важно. Потому что если бизнес попадает в руки бандитов, тогда и страна пропадает. Это так бывало. Я помню, как в Америке формировалась вся элита бизнеса. Конечно, начинала по разным, в разным способам, но добилась того, что потом вся культура Америки основана на хорошем бизнесе. Ну, а это, наверное, уже могут сделать дети, тех, кто свои первые деньги наживал любым способом. Я или думаю, нет? что есть ускорение, что сейчас можно этого ожидать. У нас есть бизнес в нашей части мира, молодой. Им всем 20 лет. И На них надо смотреть, несмотря как их у них возраст. Как бизнесмены, они 20-летние. Так что они очень молодые. А вот скажите, пожалуйста, нет определенного, вот эта бизнес-школа, в которой вы, вы сейчас преподавали, читали лекцию, насколько я знаю, она при Украинском католическом университете, да. то есть при религиозном заведении. Нет определенного противоречия между тем, что, скажем, сейчас и в религиозных заведениях преподается бизнес, или это какой-то особый подход к бизнесу? Я никого, никакого противоречия не вижу, наоборот, если христианству. Учится, что надо заботиться за бедными, заботиться за без, беззащитными. Бизнес этим занимается, он помножает наше богатство. Так что делать это с совестью, иметь программу, как вести бизнес к пользу страны, к пользу своим, людям, это очень важно. И я радуюсь, что тот университет с, с Львива, где я много лет там был в Сенате, и очень этим горжусь, что он такой есть. И он и занимается сейчас и средствами массовой информации, он там открывает сейчас э, э, факультет журналистики, потому что это тоже часть общественной жизни, очень важно, в которой тоже совесть необходима. И в журналистике, и в средствах массовой информации, если люди работают без совести, только для карьеры или для прибыли, это уничтожает общество, мы это все чувствуем только свободные средства массовой информации дают возможность, чтобы страна экономически процветала. Это такой парадокс. Мы всегда говорим о других ценностях, а это такая простая ценность. Богатство может расти, когда тендеры чистые. Значит, нет коррупции. А нет коррупции, где, где есть прозрачное общество, где есть средства массовой информации, которые критически смотрят на руки Богатых на других вот Мне кажется, что у нас еще у нас, кстати, в, э, буквально несколько дней назад на телеканале был телемарафон, который организовало общество Стоп Цензура. Это большой телемарафон, посвященный свободе слова, посвященный, собственно говоря, открытости власти, закону о публичной информации, очень многим актуальным журналистским вещам, которые сейчас очень обсуждаются в, украинском, в украинской журналистской среде. И мне кажется, еще ни наше общество, ни наши политики не понимают вообще, а какой смысл в этих вот свободных средствах массовой информации. Зачем это нужно? Что это дает? На что это вообще влияет? Но это влияет прежде всего всего на развитие экономики. И это поняли на Дальнем Востоке. Как же был Тайвань в свое время диктатурой, не мог дальше развиваться под диктатурой и перевернулся в демократию. Как бы с Южной Кореей. Тоже она развивалась под диктатурой, потом уже дальше развитие его невозможно. Без демократии нет развития просто экономики. И это надо понять политикам. Это не то, что журналисты хотят быть свободными, только что это необходимость для просто гармонического развития. И это надо понять, это самое важное. Конечно, мы не были частью Советского Союза, но для наших всех диссидентов сейчас есть время разочарования, потому что мы все боролись я тоже буду диссидентом и тоже надеюсь, что придет рай на этой земле. Все мы молодые так верим. А потом надо согласиться, что рая не будет и что за свободу надо бороться постоянно. За справедливость, за правду. Надо бороться ежедневно, потому что нет такой системы, которая бы это обеспечивала навсегда. Это всегда надо заново молодому поколению передавать желание, чтобы жить в более чистом мире. И это очень важно, всегда в такой практической точки зрения. Но я вижу, например, в Средней Азии, на Кавказе, если сейчас в Грузии видно, что молодые люди часто верят, что если у них будет хорошее образование, они найдут работу. А уже в Азербайджане мне говорят, нет, если мой отец не имеет влияния, если не будет звонка, мне не поможет даже диплома с Кембриджа из Оксфорда. Значит, там есть племянная система, где что, все. Основана на связах на телефонах, а где-то уже пробивается вот такая прозрачная демократическая закон рынка, где хороший побежает. И стоит работать, стоит учиться, потому что есть надежда, что человек в обществе найдет себе свое хорошее место. Если этого нет, у людей нет мотивации, чтобы учились, чтобы работали, чтобы жертву приносили, чтобы думали вперед. И тогда начинается такая тупая консумция, что Человек хочет съесть все то, что поимеет сразу, а не думает о инвестиции вперед, на то, что надо поработать несколько лет, чтобы чего-то добиться в жизни. Я хотел вас еще спросить, ну, таких, ну, вы, вы человек, скажем так, близкий религиозным ценностям, религиозным взглядом. И во всяком случае, то, что вы были в наблюдательном свете Украинского католического университета, то, что, э, будучи в России, вы тоже, насколько я знаю, выступали перед представителем Российской Православной Церкви, говорит о том, что эти вопросы для вас важны. Э, насколько важны вот в нашем постсоветском пространстве, тут, может быть, мы чем-то отличаемся от Польши, где все-таки религия всегда была достаточно сильна, даже при социалистической системе. Насколько важно возобновление каких-то правильных христианских ценностей и какие ценности с вашей точки зрения советская система больше всего убила Ну, знаете она просто все прежде всего эта система атомизировала общество и развила все горизонтальные связи которые очень важные но христианские ценности на которые основана вся наша цивилизация на которых побогатела Америка. Не забываем, что Америка глубоко христианская страна. И капитализм рождался от этих радикальных сект, как пуританы, как квакры и другие, которые очень серьезно брали слова Евангелии, и они его переводили на практическую деятельность. То, что самое опасное, что осталось после советского времени, это, это атомизация и это апатия. Людям не хочется ничего делать, не верят, что могут что-то сделать вместе. А нас самых поражает, иногда собирается группа людей, и оказывается, что помех нет, что можно с чем-то пробиться, надо только сильно хотеть. И момент работать вместе. Этого сотрудничества, которого Христианство учит и требует от человека. То есть общинность некая, общинность, да? Общинность. Это важно. Но не забывайте, что Украина все-таки гораздо более христианская страна, чем Россия. Если вы смотрите на число приходов православных, их на Украине больше, чем в России. Значит, здесь религия сохранилась лучше. И это надежно, что на этой, на этой базе можно развивать модернизацию. Потому что модернизироваться надо на основе определенных... А играет роль на основе каких ценностей христианских модернизироваться православных, католических, протестантских? Знаете, на самом деле на это все то, что мы разделены на те три тяжения, это это ошибка человека, это слабость человека. Евангелие. Нам говорили, что мы должны быть вместе. И тысячу лет тому назад мы были вместе, хотя всегда Восток отличался от Запада. И это, от этого мы только богатели, мы были мудрее, потому что были эти два соглашения. Потом, конечно, появился протестантизм, как реакция на многие проступки католической церкви. Это тоже понятно нам, что это вина католиков, что появился протестантизм. А сейчас нам уже надо искать истины, потому что все эти поверхные разницы, они не имеют значения.